Всем привет, ребят! Я не знаю, как начать это видео, но сейчас вы на экране видите то, что нельзя увидеть. Я выбил чехарду. Чехарду, мать его, наконец-таки! Я прокачал Виктора и Лепкиста 10 уровня, капец, но 4 места надо. Я за один наконец-таки! У меня когда получилось 40. Охренеть! Это как, короче, что скажу? Это как, короче, заходить в игру где-то, короче, и дали 25 бриллиантов. И так еще 2 раза. Да, я сегодня просто играл. Блин, мне там одного брюшка не хватает, понимаете? Просто офигеть. Его. А то задолбал уже не хватать. Не, просто я его отправил в это. Я просто его отправил. Блин, сейчас. Куда я его отправил? В Колизей песни. Просто я не хотел с этим, ну типа, с этого сюда отправлять. Ну, короче, со всех островов решил только с отправить. Пофиг вообще. Сорян, я прокачал дворец на острове воздуха. И там еще качается на острове воды. И у меня 40 мест. Я хз, зачем я это сделал? Я вроде монстров не делал. Да, зачем? Офигеть, тут 6 сезонов. Сорян, я уже должен спалить футболиста, чтобы играть в Колизей песнёк. Вот сейчас. Как раз поиграем. Блин, офигеть! Вот 90 это шла. Блин, говно тупое. Ну все, иди. Может сейчас, кстати, в командный матч поиграем. Сейчас против. Вот у меня. Ты чё, ем сейчас? Ем? Короче. Копчик просто. Давайте сейчас добавим копчик. Ты, кстати, плохо. Обосраться, не встаться. На. Мне всегда эти диджи побеждают. На, 544. Мне, кстати, вроде бы... Это слабое было. Офигеть. Опа, получи. Блин. На.
у меня опа, 168, офигенно вообще просто. Это 5 каток доступно. Я раз 8. А я если подожду, чтобы он мне бабочка. Кстати, ладно, без 4. Так, давайте возьмем. Ну, против матча. Против матча, что ли? Ой, сори. Охренеть. Чё, обосрался? На. 390 получил. Чё вообще? На, холодный концерт. Какие-то олени рога. 323. Он сейчас стопудов возьмет, потому что я его сейчас убью. Во, я же говорю. На. Меня побеждает. У меня все равно пофиг. Я хз, зачем я вот играю. Офигеть! Я сейчас буду. Это что за вообще такое? Охренеть! Да, у нас что, дом воняет чем-то, говно каким-то. Это мне всегда... Что я сделал? Случайно нажал не на то. Ёб твою мать! Эйзи. Извини меня, конечно, Брешок, но... Нахуй. Прикольно. Ну все, бабник выходит у нас. Бомб канцель. Чё? Получил. Говнюк такой. На тебе. Капец, мне сейчас даже... Ну, тут не-не-не. Вот для них. Есть! Блин. Тупая! Может, заменку на что-то другое заменяю? Давайте на раковину, что ли. Так, где раковина? Да я хоть... Погнали. Это вроде последняя или вторая катка? О, у меня тоже. Офигеть. Блин, шутка, только не это. На! Что все брюшка берут? Что за говно? Но! Не тормозим. На тебе языковые дороги. Может, это и я выиграю, кстати. Баллада. На тебе холодный концерт. -1. Вот это мне нравится. Вот этот удар. Оленьи рога. Ну, конечно, я так и знал. Возьмем сразу же брюшка. Ой, ну брюшка, это моя победа. Ладно, я почему не понял это. Да блин, какого хрена? Почему меня все убивают? Потому что у меня нету 4 элементника.
Да, почему-то. Ну, давайте возьмем два. У меня места не хватает. Офигенно. Давайте погнали. И сейчас мне какой-нибудь еще 4-элементник. Офигеть. 15 уровень ключерок, да, значит? Охренеть. Охренеть, блин. Не пипец, походу. Бам! А не, ладно, пипец. Получай. Кофига. Охренеть. Наша лебединая. Офигеть, прикол. Блин, как? Это невозможно, нифига себе. Давайте сейчас сколько? Так, сколько? Сегодня еще будет без звука видос. Всегда меня эмоции перекрикивают, как сейчас могут. Офигеть. На. Получай. Спрашивайте, откуда мне столько монстров Колизей песни? Я пытаюсь еще тирок до 10-го вкачать. Оборзел. Давайте тирок. Найс. Это что за атака была только что? Как дед старый только что. Это норм уже было. Дун-ду-ду-дун-дун-дун. Так, давайте. Еще попытаюсь 4 элементиков как раз скачать. Ах, да нет, это станет. Опа-па. Если его с одного удара бью, короче, просто телепортируйте сюда 4 элементиков. Оп, Надо тоже прикольно. Давайте. О, получи. Офигеть, это стильная атака такая. Офигеть, на. О, 406 нанесу, или даже меньше. 500! Или дальше больше. На. Ура, наконец-то тирок сможет постоять за себя. Есть. Слабое получение. Ноль. Короче, просто качайте Рокса и отправляйте вот это вот монстрик. Ну ладно, ребят, я буду качать вот этих монстриков. 12к. Опа. Ну, это наш видос подходит к концу. Если вам